В руках я держу 900-й топливный блок производства Lexfire. Здравствуйте. И простым движением превращаем его в напольный биокамин Consol 1 1200. Сегодня я вам расскажу о нем поподробнее. Немножко о габаритах данного биокамина. Этот биокамин не маленький. Он шириной 1200 мм, глубиной 362 мм и высотой 600 мм. Предназначен для комнат от 22 квадратных метров. Несколько слов о безопасности. Если вы помните, в начале своего рассказа я вставлял данный топливный блок в нижнее основание биокамина. Так вот, топливный блок оборудован двойным корпусом, что стопроцентно исключает протечку биотоплива. Это очень важно. Внешняя лицевая панель варится лазером, что создает стопроцентную герметичность топливного блока. Давайте попробуем задекорировать данный биокамин. Для начала затушим его. Давайте приступим к декорированию биокамина. Сначала выложим керамическими дровами, прямыми веточками елового валежника. Причем, смотрите, не закрывайте вот это движение ползунков, чтобы можно было удобно потом гасить биокамин. Ну вот последняя веточка. Ну, смотрите, в принципе, как красиво получилось. Давайте попробуем зажечь. Открываем створки биокамина и зажигаем каминную зажигалку. Зажигалка предательски с первого раза не зажигается. Вы знаете, я действительно люблю этот биокамин. Легкий, парящий, какой-то волшебный. Он создает чувство прозрачности, такой теплоты и какой-то доброты, потому что действительно он классный. Этот камин можно ставить не только к стенке, но и в центре помещения. Вот так же, как вот сейчас я сижу перед вами. Кресло, камин, огонь. Да супер. Ну вот и закончился мой рассказ про этот биокамин. Всего вам хорошего. До свидания.